Сами Газбек Авто сегодня приобрели вот такой Highlander 2022 года и со всей комплектацией за $25 000 для нашего клиента по автопрому. Муха поздравляет с авто. Как тебе авто? Ну, ребятам скажу, без знакомых он нашел, красиво вообще. За $25 заявите рынке, 35 минимум стоит. А он через знакомых нашел, короче, мне. Поздравляю. Здоровья тебе. Спасибо, Муха. Очень хорошая машина за 25 000 долларов. Кореядан свежий келген көлік Hyundai Sonata 2014 2 бензин. 40 миллионға без растаможки алматыда тұр, тек көріп алып кетсеңіз болады. 40 миллионға 5,6 2 литровый алдында осының соңғы келгенде салып едім клиенттерге.